прямая арка. Собирается на двух шпильках. Это обратная сторона, она чуть-чуть выбрана, под уклон сделана. Там, где будет выход дыма, она поуже. И потом наверх просто потихоньку расширение там, на 2 сантиметра. Уклончик сразу дается для формирования дымосборника. И вот туда она сейчас положится. Так, чтобы на колонны она нависала хотя бы там сантиметров по 8, по 10. И она будет стоять себе. Железо защищено самим массивом огнеупорного кирпича. На глине все собрано, стянуто, контргайки, шайбы. И контакта с огнем нету, и металл он не играет, как если он обычно уголок на пути огня или термонагрузка. Коэффициент расширения у железа гораздо больше, чем у кирпича. И поэтому, если железо замуровано в кладку, и там проходит тепловой поток, железо, расширяя, рвет все на своем пути. Начинает раздавливать колонны там, или подниматься, деформироваться. Поэтому его надо прятать в массив кирпича. Для этого хорошо делается разметка, там плюс-минус 2 мм. И просверливается по очереди. Сначала маленьким сверлом, потом побольше. И доводится до того, чтобы 12-миллиметровая шпилька, она могла там свободно быть. Ну вот я делаю 18 мм диаметр, чтобы этот люфт был там по 2-3 мм с разных сторон. И таким образом вывожу потихоньку линию, а потом она уже просто монтируется. Она сейчас уже как балка, перемычка. Стянута, контргайки поставлены и будет работать.